Господа, всем добрый день. Hyundai Solaris беспокоит задняя подвеска. Сейчас покажу ее прям реальную болезнь. Это сайлентблоки задней балки. Человека беспокоит скрип. Как мы видим, смотрите, сайлентблоки, у нее втулки отслаиваются. Распространенная проблема. Как это все проверяется? Либо вот даже вот так вот можно на подъемнике посмотреть, тупо вот. Либо на яме. В морозы начинает очень сильно скрипеть. Сейчас у нас в Иркутске уже заморозки ночные. И очень сильно начала скрипеть задняя подвеска. Вся проблема у нас здесь. Сейчас будем менять эти сайлентблоки. Хозяин привез вот такие сайлентблоки фирмы CTR. Из заменителя более-менее нормально. Корея. И машина Корея. Все сходится.